прокурор. Опачки. Блядь. Коля, мы вчера пиво пили, а водку пили, а ракетное топливо пили. Коля, ты срать ходил сегодня? Коля, не ходи срать, я тебе из Токио звоню. Коля, мы вчера пиво пили, а водку пили, а ракетное топливо пили. Коля, ты срать ходил сегодня? Коля, не ходи срать, я тебе из Токио звоню. Даш? Даш? Дам. Как дашь? Раком. Почему раком? Потому что видеть тебя не хочу. Все, я больше не буду бухать. Не хочу. Нет, нет. Сегодня же пятница. Ладно. Hey, what's up, everybody? This is Ловим кайфы, кайфуем. Кайфы, кайфы, кайфули. Кайфы, кайфы, кайфули. И рядом красотули. Я в Дубае кайфули. Кайфы, кайфы, кайфули. Кайфы. Я заебался, блядь, идти нахуй. Ай, блядь, сука, нахуй, блядь. Ёбаный, блядь, своими, блядь. Я заебался, блядь, идти нахуй. Ай, блядь, сука, нахуй, блядь. Ёбаный, блядь, своими, блядь. Ловим кайфы, кайфуем. Кайфы, кайфы, кайфули. Кайфы, кайфы, кайфули. И рядом красотули. Я в Дубае кайфули. Кайфы, кайфы, кайфули. Кайфы. Да, Равиль Фахразеевич? да. Здравствуйте. Звонок из банка «Русский стандарт». Меня зовут Галина Николаевна по поводу кредитной карты «Классик Мастеркард». В чем причина неоплаты? Денег нет. Как давно денег у вас нет? Вчера закончились. А почему тогда вчера оплату не произвели? Либо позавчера? Я не в состоянии был, пьяный. Пьяные были? Да, когда очнулся, денег нет. Все понятно. А на той неделе что с вами случилось в таком случае? Почему То же на той самое. неделе не оплатили? То же самое было, месяц запоя. И вообще, когда намерены оплату произвести? Как намерены вопрос с банком-то решать? Вы сейчас на просрочке находитесь, я думаю, вы в курсе? Когда из запоя выйду. Когда из запоя выйдете? Да. А что, у вас в договоре так и написано, оплачивать только после того, как из запоя выходите? Не знаю, не читал. Не читали? Угу. А как тогда оформляли, с какой целью? Чтоб в запой выйти. У меня теперь миллион друзей. Их привел ко мне новый чародей. Я парень очень скромный, я парень очень тихий. Вообще, когда я трезвый, я чистый эталон. Но часто я зверею, но часто я шизею. Как только в арматухе я высажу